Так, продолжаем мы проходить войну и мир. Что мы ждем сейчас? В принципе, у меня все, что надо есть. оставим только рабов побольше. Военных и будем. Не будем пытаться убить врага. Но часть подохла, походу, чем от голода. Так, у меня осталась вот такая армия. Потому что я отправил большую часть на меня. Сейчас мы повеселимся, позабавимся. 18. 20. Как тут 18 сейчас еще идет. 24, еще одного. И мы будем пробовать уже с конца завалить. Ага.

порщиками. Я а, сейчас мы им покажем. Это по одному добавляется, но убы моя армия. Для него вы для, для меня лучше. Нет, нет. Да нет, нет, 40 золотых, короче. Это моя попытка будет последняя. Если не пойдет, получится, если там дома есть отдельная армия. Ну, наверное. То, палки сейчас голодухи подыхают. Стой. Там до меня была армия. Не тронутых. Чтоб я не на зеленых сначала нападал. А на этого. Почему только он, походу я атаковаю. Атакую так же. 16, восемнадцать двадцать четыре и тридцать, честно я особо не увяется, смотрел путь за балами его, не знаю, якому не надо распределить двадцать четыре и тридцать ждем. Где-то единичный еще живой. Что мы не придумать так, чтобы их повело до мене? Ну, да, Давайте по одному их добавляю. Ну а что придумать? Этих так. Этих так. И эти 30 человек уже готовы остается как только на тем не дадут преимущество этих отстраиваем 8 если все хорошо пойдет по плану я выиграю этот махач капец я буду радой там сейчас еще и брони создавые как раз 30 штук ну, а так что если что, у меня еще и лучников 30 и запасных. Пока без лучника попробуем. Сейчас вот так просто. Потом. Потом если что, еще и лучников достроим. Пока сохраняем с игру. Перезаписати. Я за гонять. Поп-поп-поп-поп. Опас. Оп, оп, оп. оп, Есть такое дело. Ладно. Что ж, ты не хочешь понимать, как это решил упор подойти надо. Оп

Сейчас иду. Отлично. Сейчас перебили, но в общем мы выжили даже. Все значит, я буду сейчас действовать. Здесь расставим корей. Арбы. <связь> вот такие я иду. <связь> Сейчас иду. сейчас. ой ой Я думал, что ж приготовить их правильно И расставить сам факт что их дофига эти армии можно в принципе впаять им это вся армия у нас. отлично все загружаем 63 о раз выживы а нет зачем даже не атаковали их мне надо этих сюда задвинуть Тихо и так атакуют. Оп. Мы ставим под уклоном Мы этих сюда проводим. Опа, вот это моя тактика. Теперь ты чтобы мне постоянно переставлять. Ладно. А ну-ка, где там? Продолжаем. Ляха-муха. Если кто сказал буду здоров тоже спасибо ему. Может чекать больше. Так пробуем ее так якосну мутить. оп о па по па по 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 Хоп. Итак, пробуем. Чем для хамука? Что тебе нет кайфа? О, oh, понесла шара. хе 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 Так, смотрим. Тут идет махач, махач. Махач. Теперь идем сюда. Ага. И все, и понеслась жара по новой. Так. Вы вверх идете. трофеи. А как бы мы их тут защитить так? Бо эти учники мы надо <свист> Смешно, чем мы издохим. правильно выманить отсюда. Ну понял. Жрать уникать хотел. Не лучника мне ничего не сделать. Что делать Как что мне делать? Как мне быть? Как мне золото добыть? Ну, ладно, что дальше золото добывать. Вот жопа, жопа. Не хотелось бы переигрывать. Там да кто знает где я. Сколько мы еще там порыли тогда. Совсем не хотелось бы. Ну, конечно, можно что-то придумать... М -м -м. Да лучники появились. Так, ладно, разделить. Разделить. Все сюда идут. Вы идете вниз. а вы идите на что Сейчас начнется махач. Махач, махач. И махач. Собака. Ах ты, ёшка. Да, ничего не получилось. Так я думаю. их несколько что осталось. А -а -а. Завантаж эту игру. Не, -е -е. не хочу проиграть, хочу этой армии выиграть. М -м -м, как бы мы не их составить. Если так их составить. Там внимание, где проходы? Оп, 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 оп. Увы. Она, она не работает. Отсюда я не достану просто напросто. Ну да, далеко. Какой еще вариант объединять? А не так, вот так, так. дальше Ну, пусть иду за оружие Вот Ну там так долго еще кумарится. Это зеленый цены на самом меньше, что нам волновать. Ну, не да, пошла. Ну золото мне нужно. Все, когда у ресурсы где-то... Ага, сахатир, рыбалочик. собираюсь агитировать а есть один вариант брутарить Не, есть если попробовать с другой стороны просто напросто я хочу сверху тех подогнать Сюда будут Почему бы и нет, да? Указан та же ты. А просто еще есть не хочет. Так, па поп па поп, -поп. Ну ладно, делаем так. Будем пробовать что-то. Что мне еще осталось? Оп. Как вы думаете, он будет не давать? Папа, папа, па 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 Вот именно. Понял, попасть, полный сюда. Он за сапухоп и А мы собаку нет. И все равно. Не знаемся. Я бы этот раз на два подъема. Я ну, не ну, знаю, что так просто. С этим войском, если что, используется строить еще кого-то. секунду. Нормально. Делюсь э, запись, сколько там еще. Чтобы знать, сколько у еще времени у есть. Ладно, пошлите. Пошкам дебалу.

Поэтому чувствую, придется загружаться. Ой, елки-палки, зеленый лес. Да, самый гемор это золото. Что с ним делать? Где его достать? Как ему быть? Как ему... Гадовать. Что надо придумать? Максимум золотой дырки.

Mm -hmm. Так Сейчас мы замутить. Если не выйдет, то что у меня варианта нема выходит только. Зажрать игру вместо зеленого нападать на сера.

я знаю, что с ним еще можно сделать. Он тоже эту игру все равно хочет пробовать. С текущей армией сжахнуть врага. Так. Ладно. Ну, не сдадимся без боя, хотя уже бой не раз Ах ты. Ах ты. Какие ты. Ах байты. Ну что, опять ты. самый сход. ну ладно освещу не то Мы ну и все, он сход. Сейчас, ну, в общем, зато мало, конечно же, времени остается на сам факт я проиграю раз за разом. Говорится, не изменить реальность. Золото мне строить больше юнитов. Увы. Да? Вы. 3, 14, 3. У нас тянеет. Мы не будем ей атаковать акции. Раз, этих гадов будем атаковать но ну, а там еще по золоту да это еще до того как тут начался раз это еще до того как у меня ресурсов хватало В следующий раз попробуем тут расстроиться и будем с этой, от, от этой армии отталкиваться. И будем мочить врага. Не будем пока этих трогать. хоть сидят с ними. Мирно живут, поживают. ну вот ты мой опыт тут был. Уже не на Ладно пакет на следующей встречке.